Маленька проблемочка. Ти куди побіг? Побіг у папу просить тряпку. Дивимося, що буде далі. Побіг на кухню. Розлив воду, я мовчу. Він такий, о-о, у мене маленька проблемочка. І кудись побіг. Ждемо. Сейчас, мабуть, на кухні візьме тряпку, принесе. Щось довго немає. О, біжить. Уже, наверное, забыл, зачем он ходил. Что-то там спевает в коридоре. Ага, И иди. Принес. И что ты будешь делать? Вытираешь? О! А что случилось? Разливода. воду. Сейчас. Да. Ты нечаянно? Да. Угу. Два пять. Давай. Молодец. Мультики хочу. Хочешь мультики? А что ты просишь? У тебя есть свои, этот, свои мультики. Я хочу, чтобы ты Чтоб да, я принесла тебе мультики? Да. А ты вытер уже коврик? Я уже устал ходить. Ты устал ходить? Вот так устал? Да. И тебе, надо отдыхать. тебе надо отдыхать? А вот эта тряпка на полу кому осталась? Чтобы, чтобы... Так собери ее. И отнеси на кухню, на место. Да ты нельзя. А, шо? Давай. Нет. Что, нет? Не надо отнести. Боже, а кому ей относить? Кто воду разлил? Я. Ну, кто должен вытерть ты пол? Ты должен вытерти, да. И ноги помоешь, да? Все? Что там? Отлично, все. Малежу. Вот такой хозяин растет.